говорю доброе утро. Вот оно такое сегодня у меня доброе пушистое, доброе пушистое. Тихон вышел из комнаты наконец-то. А то 2 дня просидел там. Не выходит, и все. Я его на руках выношу, он все равно просится, выходит в комнату. Ну вот сейчас пока вот тихо, все спят. Время уже 7 часов 10 минут. И сегодня у нас 12 июля, пятница. И всех с пятницей. Вот, ну как я ранее говорила, у нас везде игрушки. София вчера всех перелечила. Вот ее вот такой фарточек. Здесь вот у нее все, что касается врачебных дел, все инструменты. Вот, автобус она вчера вот так вот обклеила. Вот, здесь тоже какие-то зверушки. Господи, что только нет. И кого только нет. Ну, какой зверь. Вот. Погода у нас ужасная, холодно. Здесь сейчас вот у меня 20 градусов, но всю ночь работала, были включены вот это доброе тепло. А так холодно, сыро, пасмурно. Пасмурно. Ни одного кусочка голубого неба. Ну и погодка. Вот погода. В общем, говорят, что это будет весь июль такой. А что будет в августе, я не знаю. Вот. Нам здесь еще 3 недели жить. Поэтому надо как-то привыкать к такой погоде. Сейчас пойду растоплю камин. Да, с Тихоном. С Тихоном вместе. Да? Ты мой маленький. Вот. Вот так. Сейчас буду загружать вчерашний влог, потому что вчера не загрузила. Вот, уже было поздно и очень плохо чувствовала. Сегодня уже немножко полегче. Вчера я глицин пила, и гепатен пила. В общем, полный ассортимент, потому что давление высокое, ходишь. Неизвестно какая, как, и неизвестно как. Вот. Что? Так что пошли растапливать, Тихон. Пошли растапливать камин, будешь там греться, сидеть. Ну, пойдем растапливать камин. Мася моя, вот моя Мася. Мурлыкал мне все утро на ухо. И лапкой так, мол, просыпайся, хватит спать. Лапка меня вот так трогает, вот так, вот так. А теперь я тебя буду трогать вот так, лапкой. Вот. Ладненько. Пойдемте к камину. Так, разжигаю камин. Помыла окошки. Вот. Так здорово, когда он открытый. Вот. И сейчас сюда положу полежка. Так. Такие березовые, как они их режут. Такие, не знаю. И закрываю. Вот так. Красиво. Очень красиво. Сейчас пойду кофе попью. Вот все растопила, все горит хорошо. И пойду теперь кофе пить. Кофе. Чайник уже у меня согрелся почти. Ну, для кофе хватит. Пошла варить. Не пить, а сначала варить, а потом уже пить. А потом уже душ. А потом наводить красоту. А потом думать, что сегодня готовить на ужин. Вот и день начинается. И, как я всегда говорю, проснулись, улыбнулись. Мы живы, и это счастье. И кофе готов. Вкусный и ароматный. Самый вкусный. Это утренний кофе. Вот так. Все. Всем приятного кофепития. Пью кофе, загружаю влог на канал. Ну вот утром, когда загружаешь, то время загрузки раза в 2-3 меньше. Вот удивительно. Странно, конечно. Ничего, конечно, в этом не понимаю. Но, конечно, очень странно.
Так, пью кофе. Сегодня у меня вот такая вкусняшка. Ребята здесь купили. Не знаю, фараделла какая-то, десерт. Это тоже фирма Акондовская вроде бы. Вроде бы, да, где-то видела. Вот. Вот, Аконд. Вот. И пока еще не пробовала. Не знаю. Вот такая она. Надеюсь, вкусно. Потому что все, что Акондовское, все вкусное. Вот. Тихон сидит у меня сейчас около камина. Я думаю, он спит в комнате. Не, сидит, греется. Замерз ребенок. Вот. На улице мерзко пакостно. Сейчас попью кофе и пойду с Бонни выйду. Еще не выходила. Сразу начала загружать видео. Потому что выйдет опять поздно. Ну, так вот получается. Потому что вечером никак. Просто никак. Или вот он уходит в спячку, или мне сидеть по 3 часа. Это вообще там до 2 часов ночи. Это нереально. Вот. Ну, все вроде бы. Пока пью кофе. И всем приятно кофепитие. Ну, вот что, вот как блогер начинает утро. Это съемка, это загрузка видео. Это лежит у меня блокнот, где я все записываю. В последнее время не могу назвать название какого-то видео. Просто в голову ничего не идет. Какая-то пустота в голове. Вот. Еще вот эти 2 дня с этим давлением. Сейчас, правда, еще ничего не мерила. Но чувствую пока нормально. Так, Боня здесь с ума сходит. Вот. Ну, посмотрим, что будет днем. Без кофе все равно не могу. Вот поэтому 1 чашку в день. Ну, вот я стала варить вот такую большую. Я все равно не выпиваю. Вот, где-то полчашки надо, в общем, опять переходить на маленькие чашечки. Вот. Да, для себя тихо. Сейчас. Умница какой. Да, со своей пищалкой. Ну, что это? Вот. Так что так мы теперь... Зять вчера уехал, 2 дня здесь был. Ну, какой-то 2 дня, сутки. Вот теперь приедет, наверное, в среду. В общем, дело, конечно, не в проворот. И ничего не успеваем делать. Вот, еще дождик помешал. Ребята еще там на участке хотели кое-что доделать. А завтра будет субботник опять. В общем, как-то, в общем, так. Дачная жизнь. Здесь всех дел не переделать никогда. Вот, поэтому самое главное — воздух, природа. И мы все вместе. Это самое главное. Надо выйти с Бонни погулять, пока дождя нет. То что-то вообще пасмурно так. Ужас. Вот. Затухает мой камин. Ой, Господи. Сейчас, Бонничка, сейчас. Сейчас подброшу. Пойду с Бонни гулять. Ну, как хорошо. Бабушка встанет. Мама, бабушка. Раненечко. Все затопит. Раньше все готовила, с утра завтрак. А сейчас завтраки не едят. Так, на каких-то перекусах. А раньше всегда кашу варила. Вот, ладно, пускай здесь все греется. А я пойду гулять. Тихон, ты хочешь туда в комнату? Пойдем, я тебя пущу. Иди сюда. Иди. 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 Темно так. Вот так вот темно. Вот такая темень у меня в комнате. Я не знаю, вообще, наверное, ничего не видно. Потому что пасмурно. Вот. Ладно, тихо. Оставайся, отдыхай. Я пошла с Бонни гулять. У меня такое ощущение, что дежавю. То же самое было вчера утром. Такой мерзкий моросящий дождь, который просто неощутим. Еле-еле-еле. Вот. Вчера, кстати, здесь ежик был. Он каждый вечер приходит. Что-то подъедает. То, что остается у нас после обеда и ужина. Птичка такая, как будто сидит где-то человек и свистит такой. Интересно. Я уже говорила про грушу. Такая груша усыпанная. Там 2 груши. Такие прям вот столько плодов.
груши. Пойдем, Боня. Боня. Вот так вот. Вот. Ирочка, спасибо, Ира Воробьева, спасибо тебе за совет. Вот у нас вот этот карандаш стоит уже 3-й год. Ну, вот этот первый. Вот эти 2 карандаша. Спасибо, что сказала, что можно срезать под корень. Вот уже зять в прошлом году начал уже подрубать вот корни. Вот. Ну, очень тяжело идет, просто очень тяжело, нереально. Корни огромедные, в общем, не знаю. Ну, посмотрим, зять тут приедет, если он будет в состоянии все это сделать. Вот, потому что, вот видите, здесь вот ямы, все уже выкапывали, вот подкапывали, все это рубили. Вот, и, в общем, тяжело, конечно. Вот так. Вот она все дела сделала за 2 минуты. И ждет. Пустите меня, несчастную. Домой. Вот дождь идет, моросит. Вот, ну что это за погода, а? Там коврики сохнут. То, что Тихон понаделал дел. Вот когда теперь они высохнут, я не знаю. У нас все белье сейчас сохнет в доме на балконе 2-го этажа. Ну, там балкон, как где холл. Ладно, пущу, я пойду в душ, там включу калорифер, потому что холодно. Вот, пойдем. Иришка здесь посадила вот такой крыжовник, грушенька. Вот, новенький, молоденький. Вот несколько дней назад, я просто забываю все показать его. Вот. И радость наша, лилии. Как красиво. Вот эти уже розовые вовсю распустились. И вот эти. Очень красиво. Я говорю, обожаю лилии только когда они вот так растут. Вот. Ну, боже, ну надо же, дождь идет. Да что ж такое, а? Вот. Зелененький там же большой. Больше пока тишина. Какая погода ведь, господи. Отвратительная погода. Вот. Утро начинается с обхода. Сколько чего и где. Мне как помидоры вырастут только тогда, когда нас не будет. Вот. Вот так. Скоро будем смородину собирать. В прошлом году собрали так небольшую чашечку. Вот. Хоть ребята поедят, и то хорошо. Про варенье я уже молчу. Какое варенье? Просто чтобы поесть, что не съедят, мусс сделаю. Вот дождик идет. Вот видно, что дождь моросит. Вот. Вот эта часть участка самая-самая красивая. А я вечно показываю там, где туалет. Так вот получается. Извините, пожалуйста. Вот действительно, вот почему-то. То, что здесь это выход, вход. Я здесь редко обычно выхожу и вхожу. В основном мы все через тут вход-выход. Там вся жизнь там, на той стороне участка. А здесь самая красота. Вовсю цветут хосты. Та уже, кажется, отцвела. А нет, только зацветает тоже. Вот. Кстати, участок стал сухой. Раньше, как мы с Игорем называли, Венеция. Столько было воды, вы не представляете. У меня где-то, я не помню, показывала я или нет эти фотографии, не помню. Вот у нас дом отражался в воде, потому что было очень много воды. Вот. И вся плитка, ну все. У нас, не помню, какой-то гномик был, стоял на участке, и торчал только один колпачок. Вот. А он был, вон он, да, вот этот, кажется. Я же не помню. Может быть, этот. Вот. И столько было воды. Вот сосна уже выше моего роста. Вот на следующий год обязательно надо будет ее уже формировать. В этом году она такая пушистая стала. Зять приехал, говорит, зачем вам сосна? Мол, опять вымахает как-то
Я говорю, почему не вымыхать то, что мы будем ее резать. Она будет красивая. Вот, елочка. Елочка у нас там около маленького домика есть. Вот, все-таки принялась. Да. И здесь вот этот красавец тоже сидит. Я не знаю, можжевельник это или что это, понятия не имею. Вот Иришка посадила это. Да, мы покупали в горшочке, потом она его сюда высадила. Вот. Всю зиму он был у нас, а потом весной мы его сюда пересадили. Вот так. Вот и все. И дубок. Обожаю его. Он мне почему-то Игорь всегда напоминает то, что он увидел этот маленький, ну, как бы палочка такая. Он говорит, ой, дуб растет, говорит, откуда он здесь? Говорит, скорее всего, сойки принесли. Это же они желудями питаются. Вот, и так мы его оставили. Вот из такой маленькой веточки получился вот такой кустик. Надо будет тоже как-то его, не знаю, не давать ему вырасти большим. Ну, вроде бы так. Да, кстати, там тоже вот сосна растет маленькая. Вот. Все, дождь идет, наверное, слышно, как капает. Но здесь вот уже мох растет местами. Я же рассказывала, когда мы купили участок, мы все срезали, то, что очень было. То есть мох был на участке. Травы практически не было, один мох был. Вот так. Дом, милый дом. Сколько в нем труда и сил. Даже не представляю, как это может один человек все построить. Вот, тоже только зацветает. Вот. Ладно, у меня, как всегда, садится камера. Пошла в дом. Минут 10 побуду и пойду в душ. Вот, все, утро. День начинается. Всем хорошего дня. Выползли мы все на улицу, хоть подышать свежим воздухом. Ну вот все, надышались. Мы вышли на прогулку. И с нами вот такая медсестра. Не трогай ее, Арсюш. Ой, тут одна жучка, ребенок. Здесь какие-то жучки. Да, ребенок. Уходите. Ну, а Вот чё это жук. Нет, а это что за жучки рыжие? А здесь вот было пожарище. Пожарище жгли ветки, вот когда был субботник. Вот такой. И картошку здесь пекли. Кстати, наверное, вот здесь картошка осталась. Там-то вытащили картошку из мангала. Наверное, нет. Тим, а Из- папа жарил картошку в мангале. В мангале Вытащили? не вытащили. Да. Мне кажется, нет, такая осталась. Забыли все. Да. А? Господи, а вдруг там комарик летает? Здесь, вот видишь, какую елку завалили. Да. А ты же провода. Вот здесь еще тоже надо будет все стричь. Вот эти. Ну, теперь в субботу, завтра. Нет, никого нет. А то встречали, да? А? Решил же. Да, здесь Михаил Петрович жил. Нет, вот тут. Нет, здесь молодой. Да, Да, он не ровесник, но молодой. Я не знаю, его здесь нет. калитка. А здесь Михаил Петрович. Его уже 2 года нет. Какой-то сколько лет его тут нету. А здесь и заросли, не знаю, вот такой ель, все же завалили. Красивая елка, да, была. Калитка открыта. Она же давно калитка здесь открыта. Да. А там домик ничего нет? Вон дом стоит, он весь тоже уже весь, как видно, на этом домик бабки Ешки на курьих ножках. А здесь, смотри, прям вдоль дороги елки. Верочка там вот одна все делала, все стригла. Как посадили, смотри, полоса его. Да, прям полоса идет елка. Крапива. Ну, а куда Так, без кто нее? будет плохо себя вести, крапиву. Видишь, какие заросли, Свет. Там даже шторы все рваные. Ой, я не знаю, сколько их. Их здесь нет, наверное, лет 20. Мы еще жили. Не, ну, может, поменьше.
Последний раз мы их видели, Сейчас упадешь. мы еще в маленьком домике жили. Да, странно, конечно, вот эту березу так отчекрыжить. Странно. Зайцы прошли. Высокие отношения. А что я сделала? Странно. А вообще чему она мешает? Дай сюда. Я не знаю, для чего это было сделано. Наверное, показали, чтобы, наверное, эти тоже срезали. Я не знаю. Конечно, странно все вот это. Так, камушек. Прям так пройтись. А? Может быть, просто направо пойми? Не знаю, вон там тоже, видишь, тоже, мне кажется, как пометили, что их тоже надо. Арсюш, здесь вообще два участка, вот здесь, вот так они идут. Вот. Ну, там осталась одна женщина, и все заросло. Поэтому всегда говорю, Это кто-то туманится. Дымит, тут наржет что-то. ну, наверное, Пожалуйста. кто-то что-то жжет. Вот этот участок продается. Почему? Тут вроде качели были, дети гуляли. Ну, все, не нужно, продается. Ну, что-то они цену такую заломили. За домиком, да. Не знаю. Да кто-то же вроде качели стоят, дети гуляют. Ну, все, она была, бабуля здесь была, внуки. Бабушка умерла? Я не знаю, понять с ними. Решили продать. Я в телефоне не Здесь участок весь вычищен прям. Я помню, они здесь его хорошо так делали. Да, вот этот дом продается. Я не знаю, ну что-то они много что-то за него запросили, я не знаю. Ну какой лопух, первый раз такой вижу. Огромедный. М? Тут так строится. Не надо. Лодками строить, да. А это помнишь, где здесь просто был фундамент А, и уже так мы сейчас проходили, где песок сыпать, нет. Это совсем другой участок. Ну как, сколько лилий. Попадешь куда-нибудь на крышу. Вот Смотрите, такой я смотри, слышала, как что- красиво. Ну там горькие, а? Лилии, да. нежные такие, Что, смотри. давайте побыстрее пошли. Красивый цвет. Красиво. Вот и все какие красненькие. Ты чего боишься? Да, давай. Ну, какой-то Спасибо. вьюнок какой-то. Спасибо. А он яблоня, смотри, Да. какая большая яблоня. Ну, Жива. да. Я помню. Ну здесь Яблоня. просто сухо. Здесь на несколько метров выше, чем наш участок. Ну, крыжовник, да. Какой большой. Вот этот Тима, видишь, крыжовник, он сладкий. У нас такой же. Ну здесь, А правда, другой его поменьше. поменьше, да. Ну, посмотри, как помидоры растут. Помидоры растут. Нет там ничего. Что ты боишься? Да ничего, ветер он улетел. Нету. Говорят, типа, это самый высокий дом. Мне кажется, все равно у нас на первом месте. Да, конечно. А что? Ну правда, он на самом деле. Видите, какой листок наверху. Ветряк. Угу. А кто там к нему? Красиво. А, лошадка. А, Лошадка. это победоносец. Наш Маша. Ты Маша, Маша наша. Марик. Вот. Да, кто там, София? А? Кто там? Грызет. Ну вот пришел ко мне, соскучился. Целый день сидел в комнате у меня, вообще не выходит. Потому что здесь, мне кажется, не знаю, стадо слонов бегает по дому, все сотрясается. Но вот сегодня еще более-менее так вот спокойно, поэтому он вышел. И смотрю, так сегодня пару раз спускалась с 3-го этажа, потому что она у ребят, Тихон, из моей комнаты не выходит. Ну, котенок, он у ребят, у Светочки в комнате. В общем, это что-то. Вот пока я говорю, тихо, там они играют и сидят в игру,
Вот такая тишина. А вчера, это вот эти 2 дня, это что-то. Мне кажется, я уже говорила, и такое ощущение было, что дом развалится. Ну, это, конечно, не развалится, но просто к слову такое, что дом развалится. Они его разберут на мелкие-мелкие частицы. Вот. Ну вот, видите, что делать. Потому что погода была плохая, шел дождь, делать им нечего было, скучно было. Все, начитались, наигрались, и давай бегать по всему дому. Кто София сидела, правда, каталась на качелях. Ребята здесь устроили гонки с мячом. В общем, это было что-то. И на 2-м этаже, и на 1-м этаже. Вот, поэтому все кошки попрятались. Они что, дураки, что ли, да? Дать их попадаться под ноги, когда дети здесь носятся, слонопотамы такие, и не видят ничего вокруг себя. Вот, в общем, вот так вот проходит день. Время уже почти 5. У меня Иришка с Витюшкой уехали на разведку. Хотят посмотреть, куда сходить погулять. Вот. Потом я хотела сходить, вот показать то место, где мы раньше ходили до железной дороги. Потом там шли вдоль железного полотна. Я там еще очень много лет не была. Хочется просто посмотреть, что там и какие изменения произошли за эти года. Вот, а Иришка сейчас, Витюшка, вот уехали, хотели пересечь железную дорогу и туда проехать. В общем, поехали на велосипедах. Тоже, что сидеть дома, потому что мы все просто засиделись, потому что постоянно дождь. Ну, вроде постельное белье все перестирано. Вот, теперь хоть все почти высушено. Осталось там немножко, потому что, ну, вот так вот мы попали. Я говорю, сегодня 12 июля, я так посмотрела, что в середине следующей недели вроде бы 24 обещают. Ну, хоть что-нибудь. Ну, сегодня вот, правда, теплее, солнышко выглянуло. Я сегодня где-то полдня топила камин, потому что было холодно. Вот сейчас у меня вот греется вот одно, вот это сзади меня доброе тепло. Только одно, второе не стала включать. Вот, и вроде бы все так. Вот и Тихон у меня. Да, Тихон со мной рядышком. Ну, куда же я? Да, куда же я? Да, от тебя. Да, спит со мной. Скажи, соскучился? Да, соскучился. Мася моя. Вот ты моя Мася. Ты моя Мася. Вот. Ну, что, наш так повезло. Даже мы бассейн не ставим. Зачем он нужен? Потому что холодно. Какой бассейн? Вот, так что так. В бассейн будем осенью ходить. Уже настоящий. Вот. Ну что, сегодня 12-е. Мы домой поедем 3-го или 4-го. Может, даже скорее всего, 3-го, потому что Витюшке 5-го на работу. Августа. Вот, а 3-й это будет суббота. И не так много будет машин из области. А потом только останутся поездки дачные по выходным дням. И все. И вот и лето. Вот и лето прошло. Ну что же, поллета за плечами. Все. Вот так все быстро-быстро пролетает. Вот. Вот такие дела. Я вчера себе на телефон закачала такое приложение. Считает шаги. Называется приложение здоровья вроде бы. Там такое сердечко. Ну вот сегодня вот столько вот я протопала. 2 километра 200 метров. Вот ходили, гуляли. Вот. И это еще не все. Я еще включила гораздо позднее, потому что утром то, что я находила, сюда не вошло. Вот, поэтому, наверное, больше 4000 шагов я сегодня сделала. Вот так. Вот, зато погуляли. Надо ходить. Потому что в Москве такого не бывает. Там только вся ходьба по квартире. А здесь вот сегодня прошли вокруг, по всем участкам. Вот, и, в общем, хоть как-то, какое-то движение. Вот так мы греемся. Положили подушку.
с кресла. И вот так греемся. Боня здесь. Иса. Если тебе удобно. Ой, как хорошо. Мы здесь не проходим. Обратно вернем.